Добрый день, уважаемые белорусы! Приветствуем вас на очередном монтаже нашем. Сегодня у нас установлена печь Метабел Ахта с сварочной поверхностью, приставным дымоходом снаружи здания. Значит, здесь она вот в таком срубе. Будет один этаж. Слева будет место, мы оставили для дровника. Ну, в принципе, каминного набора, что хозяева выберут. Сейчас будем делать первую растопочку. Вот, и посмотрим, как она горит, какая тяга, все проверим. Так, ну вот у нас пошла первая закладочка. Прошло, ну сколько тут, минут 20, может быть. Разгорелись наши дровишки. Посмотрим, как это дело у нас все регулируется. То есть закрываем нижнюю. Ну вот сразу, чем хороши стальные печи, герметичность, конечно, у них на порядок лучше, чем, скажем, некоторых чугунных. Ну, если вообще систему чистое стекло еще перекрыть до конца, но она практически затухает. Это мы не использовали вообще шибер. Так, прокалим. Все откроем. Тут можно даже посмотреть, как еще дымоход устроен. Оп. И наверх туда. Дымохода здесь 4,5 метра именно по высоте. Дымоход Теплов и Сухов, очень хорошие дымоходы, проблем вообще никогда не возникало, хорошо стыкуются, стоят. Вот такая печь Ахта с сварочной поверхностью. Вот температура уже здесь мы померили порядка 250 градусов на варочной поверхности. Но она будет немного еще расти, если продолжать дальше там подкладывать. То есть приготовить можно, ну, в принципе, разные блюда. Вот, не только подогреть, там, вскипятить воду, но и приготовить реально. Ну, по установке здесь безопасное выдержано расстояние, то есть заказчик не хотел закрывать стены, сруб. Вот, поэтому нужно было поставить на расстоянии, ну, там порядка 40 и более сантиметров от стен. Вот. И тогда защищать только остается сам дымоход. Приходите к нам в салон Алибегова 12Б. Будем рады видеть вас. Подберем вам печь. Осуществим монтаж печи, если это необходимо вам. До встречи. Всего доброго.